Добре. Ну нарешті вибралася у парк сім'я. Як же тут файно, листочки падають, ну просто вау. Да, мам, согласна. Да, я согласна. Так, ну туди з татом посидим тут на лавочці, а ви туди йдіть ну, пограйтеся, може з малышами. Мама, мы не хотим в играть. Тогда мы идем на детскую площадку, а вы не знаю куда. Да, я заложен с маму. Ну окей, там есть много всего классного. Ну окей, тогда мы пошли на детскую площадку. Вот какая классная площадочка. Сидайте. я а мы с вами сядем будем кататься. Так, Заря, тоже сяду. Угу. Ох, Аня Аня, чувствую себя динаминую. Я тоже. Так, ну все, пишу. Да, пишу. Так, ну куда пида? Не знаю. Ну короче, ты куда сидай, а я буду на качеле кататься. Ну ладно. А это так прикольно, все-таки. Уху. Так, ну ладно, я туда пишу. Так, чтобы мне не поработать. Ну, клику скучно, может, до с кем познакомился. привет. привет. Давай давайте дружить. Ну, давай. Ну, все это дружба. ну, давай. Ой, ой. Вы э, Ну, мене Максим звати А мене Марк. А мене брат звати Максим. О, прикольно. Мене звати Света. О, приєднано познайомитись, Света. Ну, може пограємось щось. Я вам свої три покажу. Ну ок. Ну, пішли познайомись на своєю сестрою. Ну хоть... Ну коротше. Ага. это да, да. Катя, да. Я привил своих новых друзей. Мак. Ты кто? Так. Я, ну, я Света. Катя. Я Максим. Ну, ну, ты уже знаешь, как называть. Ну, Ну, что ты делаешь? Мы же... я сейчас, пробуем разом. Угу. Все, пишу. Ага, пишу я, да. Это вообще был пикник, но вы, если хотите, превращайтесь. О, дякую. Ммм, бананы. Я обожаю бананы. Ммм. Да, я предлагаю зиму апельсину. Э, Света, будешь? Да. Ой. Э, ну, я тоже себе мандарин туда, видимо. А, ну, я туда, видимо, себе вот сок. Ммм, вкуснятина. Так, ну, может же пошли на качелю. О, да, пошли. Да, пошли. Будем кататься. Давай, ты, хлопчик, раскачьте нас. Угу, окей. Ой, тут реально так прикольно в цьому парку. Я тут перший. Ну, mm -hmm. oh. no, жал. Думаю, що ми тільки недавно приїхали в цей город. Mm -hmm. Так, ребятки, на ну, Атаре я буду, звісно, швидко знайомитися з персонажами. Оце вот це Марк, це Катя. Так, це Аня. Оце вот це у нас... Ел, э, як там Майя. Максим, а это Саша. Ну, короче, все, чтобы вы знали. Бо я забыла, короче, что-то все-таки видела за знакомством. Ну, короче, забудем. Так, ну, что ж будем делать? Что будем? Просто вот так сидеть? Э, ну, не знаю. Свет, тебе не холодно, а? Бо сидишь саде... в юбке, в топику. Не холодно, нет? Нет? Не холодно, а шо? Ничего, что? Что Короче, как скучно, может, пойдем куда-то. Ну, пошли трохи. Там такое дерево было файное. когда у него такой, точнее, файный водопад. О, Ну, пошли туда. Ну, я тут, в принципе, поздравляю. Мне тут удобно. Ой, а мы поднимемся с Светой давай на водопад поднимемся. А, да, водопад реально классный. А, У меня тут монетка завалялась. Оп. О, человек в тому фонтане с желанием. Ага. И опа. Кто хочет кинуть монетку? Я хочу. И я. Кидай. У вас нема монетку. Нет. Где, конечно. Мы не всегда ем монетки. Так, надо... да. Опа. И опа. Все вода желание тоже. Света, ты? Заря, я тоже загадаю. Ну, опа. Э, я пойду до... До... Э, до, Максима. Ну что, Максим, как ты дела? То доброе. Такое. Да, ничего. Файна, кстати, сегодня выглядит. Я тебе казала? Да нет. О, ну все, влюбленная парочка. Mm -hmm. Ой, да, согласен. <laughs> mm -hmm, да. <смех> <смех> ну, а всем спасибо за просмотр. Дякую за 12 серию. И, конечно, за подписку на мой канал. Дякую вам за 75 подписчиков, ребятки. И, ну, короче, всем пока-пока. Всех всем хороших... Да, Всего хорошего дня. Типа, всех люблю. Всех тёмно. Всем пока-пока.